Всем привет! И это мой новый аккаунт с Тока Life World. Да, кстати, всем привет! Я буду для вас снимать всякие истории, рум-туры. Ну, вы поняли, все про Тока Life World. Тут будут эстетичные, крутые видео. А сейчас я хочу построить дом. Двухэтажный. Мы сразу дали мой, а потом будем уже делать его по-новому. А прежде чем, подпишитесь, пожалуйста, на мой канал. Это мое первое видео. Я буду вам очень благодарна. Да, а дом мы ставим вот тут вот. Если что-то у меня взлом, я просто не могу себе купить. Мне не разрешают родители, поэтому если меня будут выбивать дома, то уж простите. Блин, ну почему-то, что такое? Почему он вот так лагает? Может, у меня что-то не то с моим Apple Pencil? А потом, если что, я могу, кроме истории, ввести, как я сделала этот Apple Pencil. Сейчас я... О, все. Все, теперь сейчас построим его. Вот он строится. Если то, мне еще я построила обычный такой. Не скоро в нем тоже будет история. Я уже ее придумала, можно так сказать. Когда я зайду, я к вам вернусь. Вот я зашла в наш домик. Он не обустроен, и все, тут ничего нету. Так, сразу мы можем взять нашу улицу сделать. Заходим в предметы. Я всегда на улице ставлю диванчик. Что такое? Не обращайте внимания. Блин, ну что это такое? Я вот прям вот ненавижу вот это вот взломки, когда оно такого цвета. Сейчас я все сделаю, к вам вернусь, когда оно будет. Да, я уже 300 раз повторяю это. Ну ладно, ничего страшного. Все будет в порядке. Я надеюсь, я построю дом. А потом, наверное, в следующем, может, видео я буду делать историю, которая называется «Институт». Ну, наверное, такую, потому что это мои любимые такие истории, можно так сказать. Я их обожаю смотреть. Поэтому, пожалуйста, прошу вас, подпишитесь на канал. Вам не сложно, а мне приятно. Я вас очень про это прошу. И вам нужно сделать, чтобы красненькая кнопочка стала серой. Я пытаюсь, делаю вам крутые видео. Ну, буду делать, стараться, потому что это мое первое видео на мой канал. Да, и вот тут вот я сейчас его сделала. Это мой канал в ТикТоке. У меня там уже 500 подписчиков. Спасибо вам огромное, кто сейчас смотрит меня из ТикТока. Да, кстати, и можете подписаться на мой ТикТок, чтобы у меня было 1000 подписчиков. И я буду снимать для вас стримы крутые. А пока что я поставила вот такой диванчик. Можно... Кстати, идеи для дома брать можно. Я их не просто так снимаю. Вы можете их брать себе на заметочку, если вам понравилось, конечно. Так, теперь поставим, наверное, вот такой коврик. Он очень красивый, мне нравится. Ну, в принципе, вот тут вот мы больше ничего поставить не можем. Так, теперь вот это нужно заполнить. Заходим вот сюда. Листаем, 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 листаем. Так, и вот тут вот где-то должна быть вот такая вот маленькая полочка. Ну, кто не знал. Я, если честно, недавно про эту полочку узнала. Так, мы можем вот так вот сюда поставить. И вот это. Туда мы можем положить карточки, ключи. Ну, короче, вы поняли. Теперь заходим в диваны и вот сюда. И вот тут вот мы должны найти вот это. Все, в принципе. И вот тут вот мы заходим и ставим самый минус. И вот это типа антисептик такой. Можно вот сюда поставить. Так, вот это мы удаляем.
Сейчас я буду думать, как вот это построить. Мы, наверное, зайдем в шкафы. Да, кстати, я вот, девочки и мальчики, я не понимаю вообще, почему вот мы можем вот это открывать, вот, например, открыли вот это вот, а положить туда ничего мы не можем. Я вот не знаю, вот такое бывает иногда. И вот это меня бесит, если честно. Так, ну, мы продолжаем строить. Мы зашли в полочки. Можно, наверное, взять вот такую вот тумбочку. Наверное, самую большую. Вот так вот. Так, теперь можно взять зеркало. Такое, наверное, круглое. Ну, пока что у нас тут все нормально идет. Я хочу, мне кажется, вот так вот как-то сделать. Так будет как и туалетный столик такой. Типа и прихожая. Тут можно переодеваться и все, что хочешь делать. В принципе, это у нас готово. Теперь можно поставить обои какие-то. Я, наверное, поставлю вот такой вот пол. Такой вот можно. И сейчас надо поставить стены. Ой, зачем я такие детские ставлю? Так, что же можно поставить? Эти вот такие поставим. Наверное, нормально смотрится. Так, теперь люстры. Я вообще дома обустраиваю хорошо. Поэтому я это делаю не первый раз. Ну, если вам не понравится, ну, если кто-то посмотрит это видео, то, пожалуйста, меня не хейтите. Я просто не очень люблю хейт. Это мое первое видео, поэтому если оно получится не очень хорошо, просто напишите мне, и я вам все скажу, и что, когда и какие я буду видео снимать. Поэтому, ну вот, короче, вот так вот у нас получилось. Вот. Тут еще можно будет развесить все, короче, ну вы поняли. Так, вот тут можно что-то поставить. Так. Ну, мы тут, в принципе, можем поставить. Я люблю вот такие вот лампочки. Сейчас я их только найду. Вот так вот. Вообще круто. Так, еще можно поставить вот такое вот сердечко. Да, кстати, а если вам не понравится, то можете написать мне в комментариях, что именно. Я попробую это исправить. Ну, я надеюсь, всем понравится мой ремонт, поэтому думаю, что все будет круто. Ой, зачем я это взяла? Так, ну можно взять вот такой вот маленький цветок. И вот тут что-то поставить. Ну, тут тоже, в принципе, можно какой-то цветочек поставить. И еще что. В принципе, тут больше ничего нет. Можно поставить вот это. Вот это мы удаляем. Ну, в принципе, все. Вот тут я всегда делаю кухню. Так, я захожу в шкаф, листаю. Тут есть вот такой шкафчик, я его беру. Так, и можно поставить вот это вот. Сейчас. Да, я так поняла, видео будет долгое. Ну, смотрите, я, наверное, сейчас построю это. Это можно еще перевернуть. Построю первый этаж, а второй этаж я буду уже делать во втором видео, потому что на это все уходит очень много времени, а потом это еще смонтировать. Ну, короче, это процесс очень долгий. Так, ну, холодильник. Можно, если хотите, можно поставить просто двойную. Ну, типа, знаете, сейчас так и делают, типа, переворачивают. Ну, вот так вот ставят. Но я так не хочу. Мне так не очень нравится, если честно. Кстати, да.
А можете написать в комментариях, какое вы видео про то хотите снять. Либо мы это делаем в следующей части сериал, а потом уже будем делать дом. Или вы сразу хотите дом, а потом сериал. Напишите, пожалуйста, в комментариях. А я ставлю вот это. Я почему-то всегда обожаю вот такие вот стульчики. Ну, у меня, в принципе, тут будет семья. Ну ладно, можно обычное стулья поставить. Я же не знаю, какую я еще буду историю снимать. Одна история у меня будет точно в этом вот маленьком доме, который я вам в начале показывала. А одна будет, наверное, так. Так, вот это мы туда поставим. Вот тут вот мы можем поставить телевизор. Так, ну он у нас вот тут вот. Вот такой вот. Вот так. Теперь коврик можно поставить. Так, не отвечайте на звук, у меня там просто муха летает. Вот это. А вот тут вот можно поставить какой-то диван. Ну, знаете, сейчас классические такие диваны всегда их ставят. Это просто мой любимый тип кухни. Я его ставлю часто, короче. Так, и сейчас мы посмотрим, что у нас получилось. Ну, а потом мы, конечно же, можем это все заполнить. Так, вот тут вот мы, наверное, сделаем уборную. Тут будут у нас пылесос. Ну, короче, вы поняли. Это все мы убираем. Так, наверное, нам нужна полка. Скорее всего, как обычно, вот такие вот. Вот это. Ну, несколько полочек. Потом вот такая вот штучка там может быть висеть. Одежда, которую мы будем одевать. И персонажей, чтобы... Ну, короче, чтобы им одевать, и они могли убираться. Так. Так, и теперь можно поставить зеркало. Я почему-то обожаю везде ставить зеркала. Я прям вот не знаю почему, но мне нравится. Вот так вот. Так, что можно еще сделать? Можно, наверное, взять такое вот креслечко, поставить. Так вот. Ну, отдыхать же надо людям. Так, вот такое вот можно поставить растение. Не, мне как кажется, что получается красиво. Так, теперь мы зайдем вот сюда. Мебель. Ну, мебель, как мебель сказать. Так, мы берем наш пылесос. Можем поставить его на низ и наверх. Куда, короче, хотим. Тут можем поставить мусорку. Так, вот это. Вот это. Еще что тут у нас есть? Можем поставить вот это. Вот такое вот ведерко с губкой. Вот такой вот пылесос. Так, губку мы не закрываем. Можно ее сюда поставить. Ну, знаете, и в принципе, наверное, все. Еще эту штучку для посуды. И все, в принципе. И люстру. Это самое главное. Ну, типа, понимаете, если темно будет. Я не знаю, что можно случиться. Сюда можно поставить такую радугу. Куда я пылесос выкинула. Вообще круто. Ну, можем поставить такую радугу. Так, она, в принципе, много освещения дает. Сейчас мы... Зачем мне, конечно, два пылесоса, я не знаю. Ну, вот так вот у нас получилось. А вот тут вот я всегда люблю делать ванну. Ванну я беру всегда вот такую большую. В принципе, а что жалеть? Вот это можно взять. Вот так вот можем ее подвинуть. Поставить вот это. Экран. Такой вот душ типа. Потом мы можем поставить раковину.
вот такую вот в бок. А вот сюда вот мы можем поставить туалет. Вот так вот, в принципе, и так нормально. Так, теперь нам нужно взять полку. Так, полочку вот такую вот. Что-то не берешься. Вот так вот берем. Ой, да, ребяточки, я сейчас перейду быстренько и умело. Ладно, я сейчас приду. Я вернулась, короче. Да, короче. Так, ну мы опять ставим зеркало. Вот такое круглое, наверное. Сюда можно положить всякие принадлежности. Ну, короче, а теперь делаем люстру. Вот так вот можно. И вот так вот у нас получился первый этаж. Ну ладно, на этом ролике всем пока. Пока-пока. Увидимся в следующем видео.